Что происходит, когда авиакомпания банкротится? Там есть разные механизмы. Как правило, это либо собственные деньги лизинговой компании, либо там заемные средства, да, какого-то банка. Надо понять, что, например, любая авиакомпания, она не банкротится в моменте, то есть сама процедура вот этого возврата и лизинга и так далее, она занимает там длительное время, полгода, год, какое-то время. То есть не так, что в моменте она слопнулась и все. Происходит, собственно говоря, постепенное там угасание. И лизинговым компаниям это позволяет забрать имущество из лизинга. А лизинговые компании, как и банки, это финансовые институты. Им, по сути своей, не нужны эти активы, им нужны деньги. Поэтому мы тоже, изъяв это из лизинга, мы должны были дальше с этим что-то делать. На какую сумму эти самолеты примерно? В среднем возьмем $20 миллионов, то есть если там взять 21, $400 миллионов, это нужно было куда-то там пристраивать, что-то с этим всем имуществом делать.